Добрый день, друзья! Павло блестяще задал нам темп на сегодняшнее мероприятие. Мы все будем стараться выдерживать этот темп. Знаете, вот какие мысли у меня появились во время выступления Павло? Я подумала о том, что представителям IT-индустрии и правда невероятно повезло. У нас есть уникальная возможность каждый день общаться с совершенно разными компаниями, совершенно разных индустрий, со всей планеты, с маленькими стартапами по 3 человека, с глобальными организациями, и обсуждать с ними, какие у них планы, какие у них вызовы. И самое интересное — смотреть, что происходит внутри, смотреть, как реализовываются эти планы, смотреть, как достигаются колоссальные результаты, как компании становятся лидерами бизнеса, как компании меняют целые индустрии. И для нас на самом деле очень большая честь, что сегодня в зале присутствует огромное количество таких компаний, которые являются просто номер один в своей индустрии. И вы знаете, что интересно? Я подумала о том, что то, что мы очень часто слышим вот с этих сцен, о секретах успеха этих компаний, о том, что руководители, что лидеры бизнеса называют чашей Грааля или вот история успеха, почему на самом деле компания стала успешной. На самом деле здорово отличается от того, что мы очень часто видим в закулисье. И то, что мы бы называли на самом деле историей успеха, из-за чего компания стала успешной. Ну, давайте немножко посмотрим, что происходит. Вот, например, у меня есть один из таких самых любимых бизнес-кейсов. Это кейс Ксерокса. Анна Мулкахи 9 лет была CEO Ксерокса. Она пришла на эту позицию с позиции Chief HR Officer Ксерокса, где тоже провела достаточно много времени. Понятно, что ее стратегия, она была основана на людях. Идея Анны, кстати, у Брэнсона та же самая идея. Идея Анны, идея Брэнсона состояла в следующем. Мы растим доход, мы растим прибыль предприятия через счастье людей. То есть вся стратегия направлена на счастье команды, на счастье людей внутри Ксерокса. Ну, совершенно классно, очень вдохновляет эта идея. Возникает вопрос, что необходимо сделать, чтобы вот эту стратегию, это даже не стратегия, это идея, это видение, чтобы его реализовать, чтобы и правда команда была настолько вдохновленная вообще всеми идеями внутри предприятия, чтобы достигать классных бизнес-результатов. Либо совершенно другой пример, здесь вот тоже мы на слайде привели, Adidas. Adidas год назад очень здорово шумел о том, что они полностью меняют коммуникационную стратегию компании, о том, что они по-новому хотят работать со своим потребителем, запускают в 6 городах мира, выбрали 6 городов в разных континентах, запускают совершенно новую стратегию маркетинговых коммуникаций для того, чтобы больше вовлекать потребителя в бренд и приверженность бренду, развивать приверженность бренду. Ну, классная идея. Опять возникает вопрос, что нужно сделать для того, чтобы все эти идеи стали реальностью, чтобы и правда все это запустить и реализовать стратегию. Что мы делаем, когда у нас возникают вопросы? Идем в Google, что еще? Учимся, читаем книги. Давайте посмотрим. Кстати, у меня вопрос к вам. Кто читал хотя бы одну книгу на этом слайде? Поднимайте руки. У нас самая читающая аудитория. Кто читал 5 книг на этом слайде? Поднимайте руки. Женя, у нас есть какие-то классные призы по этому поводу? 5 книг, поднимайте. У нас, слушайте, в Киеве самая читающая аудитория, поэтому у меня нет, Женя, у нас есть много призов. У нас лучший подарок — это книги, Катерина. Ну, есть... Ладно, ну давайте так. Кто читал 7 книг на этом слайде? 7. 7. 7. Я отсюда тоже смотрю. 6. 6. Возвращаемся на 5 книг. Поднимайте руки, кто читал 5 книг. Женя, разноси призы. Слушайте, ну вот стратегия Голубого океана Ким Чана.
Понятно, что это Библия, это настольное руководство для каждого предпринимателя. Мне сложно себе представить предпринимателя, который не читал стратегию Голубого океана. Или даже та же теория ежа Коллинза. Кто помнит теорию ежа Коллинза? Концепция ежа, да? Спасибо большое. Совершенно гениальная концепция. Это Коллинз «От хорошего к великому». Совершенно гениальная концепция о том, что нужно специализироваться на одном направлении, в котором вы можете стать самыми лучшими в мире. Вот компании нужно выбрать одно направление, и именно в этом направлении стараться стать самыми лучшими. И тут возникает вопрос. Когда есть эта стратегия, что нужно сделать для того, чтобы в итоге не получить по зубам? Чтобы эту стратегию реализовать. Вопрос к вам. Вы все знаете эту цифру. Из 10 стартапов сколько стартапов умирает? Сколько? 9,5. Правильная цифра 9. У меня есть еще одна классная цифра. Как вы думаете, из 10 стратегических инициатив внутри компании сколько умирает? Сколько никогда не реализовывается? Из 10 стратегических инициатив внутри организации сколько никогда не реализовывается? 7. Спасибо большое. 7 стратегических инициатив из 10 не доходят до реализации. И здесь возникает вопрос. Так на самом ли деле так сильно успех компании зависит от стратегии этой компании? А может быть, на самом деле не так важна стратегия. И может быть, стратегия может быть и не настолько инновационной, и не настолько прогрессивной, а насколько важна возможность и силы внутри организации быстро эту стратегию реализовать. Я подготовила несколько примеров компаний с очень-очень разными стратегиями. Давайте посмотрим. Друзья, скажите, пожалуйста, кто не любит кофе Starbucks? Знаете, я этот доклад читала позавчера в Лондоне. В принципе, подняла руку 80% аудитории. Я не фанат кофе Starbucks, но я совершенный фанат бизнеса Starbucks. Вот как вы думаете, сколько у Starbucks торговых точек кофеин по всему миру? Вот как думаете, какая цифра? 22 миллиона? Вряд ли. Около 100 тысяч, еще варианты. 24 торговые точки. Смотрите, у Starbucks 24 кофейни в 70 странах мира. 24 тысячи кофеин в 70 странах мира. А что Starbucks продает? Спасибо большое. Starbucks не продает кофе. Starbucks всем рассказывает, мы не продаем кофе. Мы продаем настроение, мы продаем эмоции, мы продаем один и тот же одинаковый опыт, вне зависимости от того, какую из 24 точек в мире вы посетили. И вот здесь, друзья, давайте подумаем, насколько совершенна должна быть реализация всех процессов внутри Starbucks для того, чтобы для нас с вами обеспечить абсолютно одинаковый опыт в 24 тысячах точек по всему миру. Более того, мы же все знаем, что у Starbucks колоссальная конкуренция. Конкуренция в каждом городе, конкуренция там, не знаю, десятки, сотни кофеин в каждом городе. И при этом им удается оставаться компанией с капитализацией 80 миллиардов и, конечно, самой большой сетью кофеин на земном шаре. Если Starbucks 50 лет придерживался одной и той же стратегии, они 50 лет продавали эмоции,
Мой следующий пример — Netflix. Он вообще из другой истории. Netflix 20 лет. За 20 лет они 2 раза полностью поменяли стратегию. Вы помните, с чего Netflix начинал? А? Спасибо большое. Прокат DVD. Прокат DVD — это была первая стратегия Netflix. А вы помните, что потом произошло? На что они сменили прокат DVD? На подписку. Да, то есть с проката видеокассет, они там с DVD, они перешли на подписку. А что потом произошло в 2011 году? Они начали выпускать свои сериалы. Я вижу, некоторые из вас улыбаются. Это по поводу какого сериала вы улыбаетесь? А? «Карточный домик», «House of Cards». А вы смотрели уже 6-й сезон? Да, уже посмотрели? Я еще не успела посмотреть, но мне очень нравится тоже «Карточный домик». Этой компанией восхищается весь мир. Каждый год они растут колоссальными темпами. И при этом они успевают параллельно менять свои стратегии. У меня есть третий пример. Совсем из другой области. В 2008 году основатели компании, о которой я сейчас буду рассказывать, обошли сотни инвесторов с надеждой получить финансирование на свой проект. Наконец они получили это финансирование и создали компанию, которая на сегодняшний день является в мире самым крупным оператором недвижимости. И при этом у этой компании в собственности нету ни одного объекта недвижимости. О какой компании идет речь? Спасибо вам большое. Идет речь об Airbnb. Оборот компании сегодня, точнее даже не оборот, а капитализация, больше 30 миллиардов долларов. Они сделали это за 9 лет. Ребята полностью с нуля, 2 фаундера, 2 основателя, они полностью с нуля изменили вообще рынок, индустрию, целую индустрию. И вы мне можете сказать, что у них это получилось, потому что у них инновационная и уникальная стратегия. А я с вами не соглашусь, потому что мало кто знает, на самом деле, друзья, у Airbnb много конкурентов. Много конкурентов, причем в разных странах мира. Это локальные игроки. И в этих локальных игроков вливаются большие суммы инвесторами. Но никто не может победить Airbnb. Именно за счет того, что они очень-очень славятся совершенством в своих процессах, в организации работы и так далее. И вот, возвращаясь к нашему опыту, мы когда-то считали, что за историю Terrasoft, я делала там свой собственный подсчет, мне удалось пообщаться где-то с 2000 компаний, и правда со всего мира, и правду от мала до велика. Есть некоторые вещи, которые они повторяются. Вот в самых успешных компаниях они повторяются, они одинаковые. И первый такой пункт – это компании берут свою стратегию, берут свою идею, и дальше ее начинают декомпозировать. Декомпозировать на много-много маленьких проектов, инициатив, активностей. Для чего? Для того, чтобы получить очень быстрые победы. Для того, чтобы, знаете, вот это английское хорошее слово есть fast win. Для того, чтобы очень быстро дать результат. Много-много-много маленьких результатов. Я когда-то читала, кстати, про Airbnb, вот они тоже этим славятся. У них проекты в принципе не длятся больше месяца. То есть проект должен быть декомпозирован до такой степени, чтобы срок его реализации был дни, максимум недели. Второй колоссальный вызов. Второй колоссальный вызов, с которым, я уверена, мы все сталкивались. Я смотрю, дизайнеры мне здорово дорисовали слайд, к лету готовы. Готовность к изменениям. Готовность наших команд к изменениям. Друзья, как думаете, какой процент инициатив в итоге в компаниях заканчивается неудачей из-за неготовности людей, команд меняться?
80? Ну, это уже очень драматичная цифра. Какие еще варианты? Половина, согласна с вами. То есть половина инициатив в организациях, они в итоге становятся неуспешными, потому что люди не готовы меняться. И тут возникает вопрос, а что сделать для того, чтобы люди были готовы меняться? И здесь, опять-таки, из того, что мы видели в очень большом количестве компаний, колоссальная роль лидера. Колоссальная роль лидера, который должен вдохновить команду на эти подвиги, вдохновить команду идеей и привести в итоге к результату. Вот смотрите, мы ведь все ленивые, правильно? Или не очень вы согласны? Согласны? Ленивые, консервативные. Ну, особенно не хочется прилагать дополнительных усилий. Ну вот зачем прилагать дополнительные усилия, если и так все вроде бы хорошо? То есть получается такая история, что для того, чтобы приложить дополнительные усилия, нам нужен какой-то стимул. И лидерство очень часто является этим стимулом. Я видела множество примеров, когда компании, ну вот, кстати, из огромных корпораций Netflix, ну прям супер пример, когда компания, она меняется, причем уже генерируя миллиарды долларов оборота, она меняет полностью стратегию организации, благодаря очень сильному лидерству. И есть третий вызов, с ним как раз не так сложно работать, он гораздо проще, в общем-то, с ним бороться, но тем не менее. Посмотрите, мы видели часто такие истории. Команда готова к изменениям, то есть они уже готовы принять эти изменения. Но изменения в итоге не приживаются. Они не укореняются внутри организации. Знаете, они не становятся новым ДНК компании. Как раз с этой историей очень здорово помогают программное обеспечение, ну причем очень разные продукты. Я сейчас говорю, например, и про BI-системы, которые помогают правильно принимать решения, и про мобайл, которые помогают быть очень глобально распределенными, находиться в разные точки мира, и про облачные технологии, которые помогают быстро масштабироваться, и про ESN, которые помогают взаимодействовать внутри команды, и, конечно же, про CRM, и, конечно же, про BPM, про управление бизнес-процессами. Тут история какая? Когда вы придумали изменения, маленькое, короткое, декомпозировали его на маленькие части, для того, чтобы его быстро запустить в организации, очень желательно его положить в программное обеспечение, в софт. Ну и в итоге получается такая ситуация. Либо люди работают с этим продуктом и в итоге работают по новым процессам, ну либо в принципе невозможно выполнять операции, да, внутри организации. То есть всегда очень здорово софт и правда помогает. И сегодняшняя наша конференция, она вообще не о программном обеспечении. Но мы просто помним о том, что сам инструментарий, сам программный продукт, опять-таки, это могут быть совершенно разные системы. Это всегда инструмент, который помогает запускать изменения, реализовывать изменения в компании. И вот если заканчивать вот мой доклад, внутри TerraSoft мы как раз очень вдохновлены идеей помогать компаниям быстро меняться, быстро реализовывать собственные стратегии.